Всем привет, вы на канале Гонсу. Мы будем охотиться на бизонов. Вот я их уже увидел. Сейчас с такого расстояния уже стреляли буду. Попали. В голову прям. Хорошо, что вас поймали, бизонечка. Качайте эту игру. Правда, она в гугле платная. У меня его друг скинул. Ну ладно, всем пока, вы были на канале Гонсу.